В эфире снова твой личный автомеханик. И поскольку у меня теперь две машины, и обе надо чинить, одну чинить, вторую тюнинговать, в одной мы будем ремонтировать Икса, который вот стоит, красавчик. В этой серии мы наконец-то начинаем ремонтировать Икса. Собственно, что же я купил и напомню, какие у него основные проблемы по Иксу. Ну что, пацаны, пугайте. Что я купил? Давайте я попробую проанализировать, что же мы видим. Это у нас листик по компьютерной диагностике, как я вижу. У нас две основные проблемы. Термостат и бедная смесь, поэтому такой расход. Из-за бедной смеси. Дальше у нас есть листочек с ходовой, я так догадываюсь. И что у нас здесь? Колодки зад замена. Что там еще? Тербоники передних амортизаторов, соленблоки, гидроопоры передних рычагов, подшипник правый и по подвеске задней. Пыльники, отбойники амортизаторов, эластичная муфта под вопросом, там небольшие трещины, в принципе не критично. Эластичка кардана? Да, Ага. И отсутствует колесный болт. Где-то я по дороге потерял. Тотальный ценник на все эти работы 18 920 гривен, но это предварительно. Все, пацаки, спасибо. Пожалуйста. До скорых встреч, надеюсь. В общем, это другая история. Если вам интересно, пишите комменты, я буду снимать про ремонт, и тюнинг ее и так далее. Из основных проблем по Иксу вроде бы все. Ну и резину надо купить. У меня на этот счет есть отдельная классная идея, как я считаю, классно. Икс будет выглядеть вообще не так, как все Иксы. Производитель просто почему-то написал, что это спортивный универсал. Но у меня на этот счет другой взгляд. Я погнал за запчастями и к пацанам в Good Service крутить гаечки, менять запчастюльки. Маленький лайфхак вам расскажу, как покупать оригинальные запчасти дешевле. Надо найти оригинальный номер запчасти, знать производителей, которые, собственно, производят для компании BMW. Вот, например, нашел оригинальный номер, и я знаю, что Бехер производит для BMW термостаты. Вот, собственно, я покупаю Майле Бехер. И все, оригинал под капотом. А разница в цене существенная. То есть у вас на оригинальном термостате будет спиленный номер Бехра и напечатанная BMW. И вы за него заплатите кучу денег. Или вы пойдете купите оригинальный Бехер без спиленного номера. И это будет все то же самое. Вот такой несправедливый мир, вот такой несправедливый бизнес. Евгений, я вас приветствую. Ладно, не будем мешать Женьку. Значит, что мы купили и какие у нас самые большие проблемы, я уже рассказывал, да? Я забыл еще рассказать, что клинит термостат родной, с которым я, собственно, ее купил. Вот, также мы поменяем соленблоки в передних рычагах, да? А может и не поменяем, сейчас посмотрим на старые. Ну и на всякий случай пыльники, отбойники, для того, чтобы мои амортизаторы походили еще чуть-чуть. Вот, ничего особенного. Но, что будет интересно, расход бензина, ошибка по бедной смеси и по датчику давления. Напомню, что здесь стоит ТНВД, почти как в дизеле, но это бензин. Бедная смесь непонятно почему, для начала разберемся, поменяем датчик давления. Если ошибка по смеси не поменяется, тогда будем разбирать все остальное. Пока что меняем датчик давления, а там будет видно. Мы наконец-то сняли, разобрали рычаги. В X1 оказывается обслуживаемые рычаги. Что это значит? Отдельно шаровая, отдельно соленблок. Вам не надо покупать весь рычаг.
вы купили хорошие запчасти, шаровую сайлентблок, поменяли, все, у вас новый рычаг. Конечно, если вы не сломали свой старый. То с этими старыми сайлентблоками? Да, в принципе, все как обычно. Они треснутые, вот, что один, что второй, в общем, старые. Поэтому мы их меняем. Удовольствие это дешевое, я считаю, зато надежно. И рулите спокойно. Мы разобрали передние аморики для того, чтобы поменять пыльники-отбойники. Но оказалась такая ситуация, что... Давай покажем. Это у нас какой был? Это правый, это левый. Ну, в принципе, не важно. пофиг, Да. Правый у нас совсем мертвый, левый еще работает. Поэтому у нас есть два пути. Первое – реставрация. Второе – покупка новых амориков. У нас второй день сборки икса. Вчера мы обнаружили, что левый амортизатор мертвый, как вы помните. Поэтому было принято решение купить новые аморики и не ебать себе мозг. Новые аморики, новые пыльники, новые отбойники. А эти мы, наверное, отдадим на восстановление. И по восстановлению два момента. Надо знать, кто восстанавливает красиво, хорошо и классно, чтобы они отходили долго. Потому что у меня бывали случаи плохого восстановления, амортизатор ходил 5000, и опять иди восстанавливай. Такое, конечно, нам не надо. Если это восстановление, скажем так, ходит, то почему нет? У вас остается оригинальный работающий амортизатор, все прекрасно. Так, что нам осталось поставить? Термостат? Термостат стоит. Стоит? Пушка. Все, тогда сейчас ставим защиту колеса и выезжаем на тесты. Будем разбираться, почему у нас бедная смесь в этой машине. Причин может быть много. Что пока висела на подъемнике, уже поцарапалась. Шучу. И третий день приключений с иксом. Я решил пока не бороться со смесью, с бедной смесью, потому что как только я налил другого бензина, все ошибки прошли сами собой. Вот, поэтому... После того, как налил нормального бензина, все ошибки прошли сами собой. Это я лошара, видать, плохо заправился, назовем это так. Поэтому пока мы в топливную не лезем, ошибки все пропали, проблем никаких. У меня есть идея фикс сделать с иксом то, чего еще никто не делал. Я пока это оставлю интригой, но вот я нашел знаменитую старую модель BMW-шных дисков. И сейчас мы примеряем их. Ну что, крутится? Ну при этом. А там тут просто посадочне місце чуть ржаве і диск то заходить. Почистим. Але так, то, ні, це почистимо. Але так, щоб подивитися, чи нічого не черкає, от нічого не черкає. Давай затянем хорошо, и там будет потом понятно, черкает или нет, потому что вот в этих местах может быть сюрприз. Сейчас посмотрим по вылету, по всем делам. Если они сюда офигенно встают, это будет бомба. Старые олдскульные BMW-шные диски, я их напидорю, сделаем полочку. Я думаю, покрасим в другой цвет серединку. И поставлю специальные колеса для... не характерные для этой машины. Будет бомба. По параметрам это R16 8 ширины диск и вылет 11, пацики. 11 вылет. Я думаю, станут тупо подарочку. Без проставок, без всей фигни. Потому что X, по идее, у него вся ходовка от... Блин, какой-то кривой этот диск, по-моему. Потому что у X1, в принципе, вся ходовка от третьей бэшки, от E90 кузова. Все, мы никуда не уперлись, да? Не,
А при повному виробі без резини то не впирається і нічого ніде не чіркає. И суппорт не чиркает, Ні, да? от. По-моему, Чиркає по дуже. подарочку попал. Вот так. Как дать вторую жизнь своим любимым и ненаглядным дискам? 70% успеха, как выглядит ваша тачка, это, конечно же, диски. Я думаю, все знают, и никому об этом не надо рассказывать. Буквально простыми методами вы можете всегда держать их классными, крутыми. И самое главное, что это все за 3 копейки. Да, вам достаточно просто поддомкратить машину. И если у вас, конечно же, полированная полка, вам нужно несколько наборов наждачки, вода и уйма времени. Что у нас по наждачке? Наждачки берите листа 3 разной, от самой крупной до самой мелкой. Я взял попробовать 300-ку и потом сверху еще пройдусь 600-кой для того, чтобы просто заполировать хорошо полочку. Да, и все. Включаем передачу. Да и погнали пидорить это все дело. И потихонечку сразу предупреждаю всех, этот процесс очень длительный, очень долгий. Вы можете целый день убить только вот на полировку ваших полок, потому что для того, чтобы не повредить поверхность, вам нужно тонкими абразивами счищать потихонечку всю грязь и весь старый слой.